Всем приветик. Кошка в отличном хорошем состоянии. Вот. Высота примерно около 20 сантиметров. Вот. Смотрится просто на ура. Вот. Сегодня у нас день кошек, что немаловажно. Вот. Я могу этих кошек еще показывать, я не знаю, там у меня штук 70 еще всяких таких крутых кошек, если честно. Разных компаний. Хученройтер есть и кого там только нет. Вот. Вот такая вот красотулька. Это Royal Copenhagen, насколько я помню. Да, 24 тысячи рублей стоимость. Видите, вот 50-е годы. К бабке не ходи. Смотрите, какое выражение лица. Очень серьезная кошка такая. Немножко в напряжении, как говорится. Но зато очень достойная, очень хорошая коллекционная вещь. Реально, без какой-либо реставрации, без каких-либо трещин и так далее и тому подобное. Очень достойная, очень красивая, реально коллекционная вещь. Вот. И поверьте мне, она стоит этих денег. Вот. Очень красивая и очень хорошая коллекционная кошечка. Вот. Так что можно мне написать цифры 5 single@mail.ru. Также можно подъехать на Тишинку, подержать ее в руках и при желании выкупить, как говорится, за наличный расчет. Естественно. Вот. Вот такая вот красота. Смотрится просто на ура. Вот. Как говорится, в рекламе не нуждается. Это Royal Copenhagen. Все, кто занимается фарфором, все прекрасно знают, что это такое. Вот. Фирма очень знаменитая. Одна из самых знаменитых фирм Дании. Вот. Это чисто датский фарфор музейного уровня. Очень красивый, очень хороший коллекционный фарфор. Кстати, эта модель кошки не так-то часто встречается, как хотелось бы. И она действительно очень и очень редкая. Вот. Еще раз спасибо за просмотр. До новых встреч. Пока.